Нет. А ты что здесь? Записываешь? Да. Доверие, честность. Доверие, честность. Так, Ириш. Взаимность. Взаимность. Принятие. А давайте я в конце скажу. Он хитрый. Интересно. Что интересно? Интерес, Вика. Любовь. Разность потенциала в одно слово. Это разве не слазь, не слазь, это потенциал. Ну, на разности потенциала все держится. А как, в смысле, как это? Другие свойства. Разные свойства. Противоположные. А искренность? А честность и искренность — это не одно и то же? А была честность? Была. Нет, это что не то же. Я могу поменяться. Чувство юмора. А, о. Общее. То есть у меня такие слепые шутки бывают, что понимает только один человек, например. Я. Ты сама понимаешь. Ты сама смеешься. Такое у всех бывает. Сейчас Сейчас тебе есть минуты, полминуты. Не, ну слава, можно сказать, я еще подумаю. Да, экстрим. Не пришла? Ну я хочу сказать простота, но мне хочется другим словом это выразить. Типа легкость вообще. Давайте поможем. Легкость? Ну типа да, легкость. Ну я хочу сказать, чтобы не легко было, а... Блин, не знаю, что хочу сказать. Ладно, А, ну, как обычно, наверное, будет общие цели и интересы. Можешь как бы подсознательно. Наверное. Общие цели и интересы, угу. Что-то. Может, подсознательно мы всегда ищем человека, который похож на нас. Угу. Как бы и у нас расположение к ним больше. Так, ну и подводим итог. Что в нашем этом супе под названием «Дружба» получилось? Из чего она состоит, собственно, да, подведем такой итог? Доверие, честность, взаимность, принятие, общие цели, интерес, любовь, разность потенциалов, искренность, чувство юмора, экстрим и легкость. Вот к чему я пришла. Как вкусно. Я надеюсь, что мы все попробуем. Это слово. А я говорю о чувстве взаимной ответственности, когда друг другу помогает, ну, знаете, вот, что-то типа того. Класс. Спасибо. Ну, приходите в следующий раз. Так что вы запишите и законспектируйте. Мы вас записали, да. Спасибо. Друзья, спасибо вам огромное. Спасибо. Ну что, до следующего воскресенья. Ждем вас с нетерпением. Два часа дня. Уже будет зима. О, да. Да, завтра будет зима. Что будет? Завтра у меня день рождения.